в каждом городе своя особая, своя особая атмосфера, и вот это лучше всего запоминается. Конечно же, да, там достопримечательности, понятное дело, дела, что мне всегда интересно посмотреть, что там, что там связано там, с историей города, но всегда люди больше всего запоминаются. Яркая, хорошая публика, которая которой хочется возвращаться, возвращаться, еще раз возвращаться, выступать и э, радоваться. Потому что мы, артисты, мы мы тоже как бы на концертах получаем удовольствие. Если вот этот коннект находится, вот эта вот такая ниточка связь, и это очень хорошо. В Черкассах это есть, мы сегодня с удовольствием будем выступать. Поэтому... Конечно. А Мы, если честно, у нас как-то мы так очень быстро приезжаем, мы в свой человек, ну как между жизнью, одного артиста, желание ходить. Ну, я не шукаю. Почему? Его. Почему? почему я не шукаю? Почему? Его? Порвает, а, почему я иду? Ну, пришел тот момент, когда мне захотелось, ну, в общем, амбиции выбирают, и мне хочется заняться сольной собственной карьерой. Вот, и поэтому мы уже 4 года вместе. За эти 4 года я очень сильно благодарен всем, в первую очередь Ане, нашему Семеновичу, продюсер наш. Вот, и всем, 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 всем большой команде, Family паранормальных. Но как бы всему и всего какое-то завершение. Я хочу пойти дальше. И я надеюсь, что все у меня получится. Буквально недавно я презентовал первую сольную песню, сама та называется, поэтому украинскую. Мне понравилась песня. Из четырех лет, когда я была в группу, группе, мне кажется, от 3,5 хотел уйти. Нет, это шутка. Нет, это шутка. Вот. Отношусь хорошо. Мне очень нравится, когда люди развиваются, когда есть стимул двигаться дальше. Это рост, в первую очередь. Я очень люблю творчество людей, творчество человека. Я его всегда поддерживаю и буду поддерживать. <рёжу> а, вот. так это, так, так, так. Ты можешь описать того, У нас был блондин, принадлежащий uh -huh. У нас как да. раз есть песня, Эй Бэйба называется, там про блондина. И пацаны такие оп-оп-оп, про музыку. Про Рыженьку. Харизматичный Музыка... взять... <рес> музыкант. Вот. Музыкальность в первую очередь это вот самое главное качество, которое должно быть. Сейчас резинки из Иванович услышат, значит, сразу резюме Резюме. Резюме. Ну а вот еще там напишу, у вас синяки, глаза. У нас последняя песня, завершающая наша именно общая с Артемом творчество, она называется Прогудай она очень нежная, очень трогательная. Как раз вспоминаются все моменты от первого до последнего концерта, потому что мы очень много всего пережили вместе. Но для нас она именно как для дуэта, который вот 4 года работал вместе, очень важная. Плюс каждый найдет в этом что-то свое, потому что каждый переживал расставание, каждый переживал любовь. То есть ну, она такая трогательная, но украинская языке. Вот совсем скоро выйдет. Туру, но, если честно, сейчас вообще ни к чему и туры делать. Потому что, ну, сейчас такая, ну, как, как ни крутим, мы там затронем эту тему, там ситуация, что вообще, в принципе, не до каких-то туровых концертов, и поэтому... Ну, это и не потому, что мы там не соберем или там соберем, вот, ну, как-то... Вот, а, на... Уг... а, а, ну, а, сори, мы ездили в Мариуполь, участвовать вступали, конечно. Петри мы у своих называется тур, мы участвуем. Ну такой четкий там попроб, но вот попроб это попроб украинский. Поэтому я надеюсь, что всем зрителям понравится и ну, да, в общем все получилось. И хоть как-то чуть-чуть какую то, чуть -чуть, -то вот радости да, и так людям. Yeah. Yeah. ну, будет не, совсем про Украину, но патриотические песни у есть в запасе. Я думаю, как... Да, да, да. Вот я считаю, что вообще каждый артист и каждый человек должен четко свою позицию показывать. Потому что, например, мы, да, просто различные группы в И у нас там концерты были и красивые, и там, и так, и так, и так, Да, есть своя позиция, есть своя родина, есть э, своя страна, которую мы любим. Мы, не боясь того, том, что можем там все потерять, то мы ставим четко свою позицию. Я считаю, что вот, вот тех людей, которые вот так вот нейтральные, они туда не сюда, надо будет больше всех бояться. О, ой, я за мир, я там голод, мир, что, мне кажется, не так. Надо четко говориться, либо ты за нас, либо ты не за нас. Но вообще коктейли я люблю такие какие-то маленькие, но очень взрослые, огненные, такие что-то как раз. Ну а я бы тогда протеиновый сделала, вот это все смешали, чтобы... А, не обязательно алкогольный, да? Я сюда про алкогольный. Кто